едем обратно. 7 часиков. Какое-то апреля. Артем, какое апреля сегодня? Ой, какое апреля? Мы едем обратно. Мы там закупились. И в Мирском, в Несвежском были. Смотрите, все в ПК выложил. Купили ножик. Не, по-моему, не видно. Ну вот. Вот такой вот ножичек. Артем, какое сегодня число? Часов? Нет, какое число? 18 число. Лармусики так. Горизонт пока что чист. Вот. Лампочку такую купил. Ей освечиваю свое лицо. Ни хера не видно, а даже вот от этой лампочки. Я довольно какая. Делала, включили там. Понакупились подарок маме, всяких магнитиков. Вот так вот, ребят. Телефон на 8%, площадь на 8%. Все. На обратном пути вообще нечего делать. Кранты, да. Может быть, пробую заряжать, как-нибудь заряжать зарядку. Сергей, где? Что у него камера? Что? А, вот. Я передней камерой снимаю. Вы не видели, факт. У него проблемы с телефоном. Да, это он кричит. Да. Ладно, все, будем завершать, а то он сейчас охренеет здесь. Впереди еще. Ладно, будем пока.